Добрый день, уважаемые коллеги! Сегодня я бы хотела поговорить о такой проблеме, как храп и синдром обструктивного апноэ сна. Достаточно сложная мультидисциплинарная проблема, которой занимаются не только оториноларингологи, но и сомнологи, неврологи, пульмонологи и даже стоматологи. Храп и синдром обструктивного апноэ сна входят в группу заболеваний, которые называются расстройство дыхания во сне. И помимо простого храпа, в эту группу входит также синдром резистентности верхних дыхательных путей, синдром обструктивного апноэ сна, синдром центрального апноэ и хроническая обструктивная болезнь легких. Если храп – это просто звуковой феномен, возникающий при вибрации мягких тканей глотки на фоне прохождения струи воздуха через суженные дыхательные пути, то синдром обструктивного апноэ сна – это более обширное состояние, которое характеризуется наличием храпа, периодическим спадением верхних дыхательных путей на уровне глотки, прекращением легочной вентиляции при сохраняющихся дыхательных усилиях, поэтому в отличие от центрального апноэ, а также снижением уровня кислорода, грубой фрагментацией сна и избыточной дневной сонливостью. Храп и синдром обструктивного апноэ сна в медицине достаточно новая проблема, и достаточно широко об этом начали говорить лишь за последние 30 лет. Первые медицинские сведения о дыхательных нарушениях во время сна относятся к началу 19 столетия. Ученый Бродбент первым описал то, что мы сегодня называем синдром обструктивного апноэ сна. Он писал: храп пациента останавливается через регулярные интервалы, и пауза становится настолько длинной, что обращает на себя внимание и, несомненно, пугает. Известно, что каждый пятый человек во сне постоянно храпит после 30 лет, а в возрасте старше 60 лет постоянно храпят 60% мужчин и 40% женщин. По данным зарубежных исследований, распространенность синдрома обструктивного апноэ сна тоже достаточно велика и составляет 5-7% популяции старше 30 лет. Золотым стандартом для диагностики синдрома обструктивного апноэ сна является полисомнография. Полисомнография – исследование, которое проходит ночью во время сна. Основной параметр, на который ориентируется специалист – индекс апноэ, гипопноэ, то есть количество эпизодов задержки или нарушения дыхания в час. Выделяют целую группу факторов риска данного состояния, к которым относятся ожирение, мужской пол, возраст, расовая принадлежность, менопауза, курение, употребление снотворных и других препаратов, сон на спине, а также анатомические дефекты на уровне верхних дыхательных путей. Другим факторам риска относятся ретромикрогнатия, гипотиреоз и акромегалия. Несмотря на такой обширный список факторов риска, их все можно разделить на две большие группы. Это ожирение и анатомическое сужение просвета верхних дыхательных путей. Анатомическое сужение просвета верхних дыхательных путей может быть как по лор-причинам, так и из-за краниофациальных деформаций. Именно поэтому данным синдромом занимаются оториноларингологи в том числе. Другим важнейшим фактором риска, как уже было сказано, является ожирение. Распространенность людей с ожирением в общей популяции сильно растет, и по данным американских авторов, около 65% людей в США страдают ожирением. При ожирении скопление жировой ткани происходит не только в подкожной жировой клетчатке, но и в ретрофарингеальном пространстве, и, как показали новые исследования, также скопление жировой ткани происходит на уровне языка, в области корня языка. Таким образом, для диагностики данного состояния, помимо сбора жалоб и анамнеза пациента, большое значение имеет объективное исследование, к которым относятся исследование лор-органов, которое включает также обязательно эндоскопическое исследование лор-органов с проведением пробы Мюллера, определение индекса массы тела и окружности шеи, латеральная цефалометрия, передняя активная риноманометрия, акустическая ринометрия,
КТ и МРТ головы и шеи при необходимости, а также определение индекса апноэ и гипопноэ при помощи полисомнографии или кардиореспираторного мониторинга. И важный метод исследования называется слип-видеоэндоскопия. Слип-эндоскопия – метод, который представляет собой эндоскопический осмотр лор-органов пациента во время сна. Врач вводит через нос фиброэндоскоп. Видеокамера прибора позволяет осмотреть верхние дыхательные пути во время храпа. Когда проведен весь спектр лечебно-диагностических мероприятий, уже только после этого можно выбрать оптимальный метод лечения. Выделяют 3 группы методов лечения. Первая группа – это общепрофилактические мероприятия. К ним относятся снижение массы тела. Доказано, что уменьшение массы тела на 10% от исходной может улучшить параметры дыхания на 50%. К общепрофилактическим методам лечения относятся также прекращение или ограничение курения, исключение приема алкоголя и снотворных препаратов, а также так называемое позиционное лечение. Поскольку по данным кардиореспираторного мониторинга и полисомнографии может быть выявлено позиционно зависимый храп и позиционно зависимый синдром обструктивного апноэ сна. И тогда пациенту будет достаточно просто не спать в положении на спине для того, чтобы симптомы данного синдрома исключить. Другая группа методов лечения, так называемые нехирургические методы лечения. К данным методам относится применение внутриротовых приспособлений, особенно актуально для пациентов, страдающих крайнеофациальными деформациями. Подбором внутриротовых приспособлений занимаются врачи, стоматологи, ортодонты. Они подбирают специальные внутриротовые капы, с которыми пациенты спят, и при применении данных кап синдром обструктивного апноэ сна пациентов не беспокоит. Существует целый комплекс упражнений для тренировки мышц языка, нижней челюсти, глотки, мышц мягкого неба, которые также направлены на облегчение храпа. Постилки и спрей Нихрапин борются с храпом природным путем. Своей эффективностью они обязаны галеновой формуле. Алоэ вера, пектин и перечная мята улучшают прохождение вдыхаемого и выдыхаемого воздуха. Витамины Е и В5 оказывают защитное и восстанавливающее воздействие. К нехирургическим методам лечения данного синдрома относится СИПАП-терапия. Подбором СИПАП-аппаратов занимаются врачи-сомнологи. СИПАП-терапия – это лечение, при котором при помощи специального компрессора и маски создается постоянное положительное давление воздуха в дыхательных путях, что препятствует спадению верхних дыхательных путей и также уменьшению индекса апноэ и гипопноэ у данных пациентов. Кэрол! Кэрол! Что-то случилось? Ты опять жужжишь во сне. Ясно, я подтяну маску. Обычно я ее не затягиваю, чтобы не давила, но раз тебе мешает... Да. И последняя, достаточно широкая группа методов лечения – это хирургическая. Это то, чем, собственно, и занимаются врачи-оториноларингологи. Все методы хирургического лечения храпа и синдрома обструктивного апноэ сна можно разделить также на 2 группы. Это малоинвазивная хирургия. В частности, к этому виду хирургии относятся применение имплантов мягкого неба, лазерная, крио и радиоволновая хирургия мягкого неба. И более широкая, более сложная, стационарная, многоуровневая хирургия, когда одномоментно или в несколько этапов проводятся хирургические вмешательства как в полости носа, так и в глотке, в гортани. Данные виды хирургических вмешательств могут быть проведены только в стационарных условиях. Сном младенца спит царица, а младенца в люльке нет. Нянькам строгой дан приказ не спускать с ребенка глаз. Почему же няньки спят и на весь дворец храпят? Потому что дьяк Афоня дал им сонного настоя.
Уважаемые коллеги, спасибо за внимание. Ассоциация педиатров благодарит компанию НЛД за поддержку данной передачи.